На этой неделе Госсовет Коми продолжил обсуждать государственные программы, в их числе, пожалуй, наиболее значимую сейчас – программу здравоохранения. 125 миллиардов рублей закладывает республика на развитие медицинской помощи в предстоящие 3 года. Реалии 2020 года с его пандемией показали, что медицина должна быть готова к любым вариантам развития событий и отвечать на вызовы иногда, кстати, нестандартно. Евгений Стокас знает подробности. Ковидный год подходит к концу, но вирус до сих пор не отступил. На борьбу с ним идут все новые силы и притворяются в жизнь новые идеи. Так ждать скорую помощь несколько часов, сидя с симптомами ОРВИ, больше не придется. С 1 декабря в столице заработало так называемое амбулаторное такси. Оно уже возит в ковидные центры и обратно тех, кто в состоянии передвигаться. Уже в больнице происходит вся диагностика от забора мазка и крови до рентгена. Сейчас работают 20 машин. Организовать такую службу поручил глава Коми, когда было решено открыть ковидный центр в Сыктывкаре. Подобные службы скоро должны запустить в Воркуте и Ухте. Когда поступает домашний вызов с адреса, когда не требуется стационара, когда нужно подтвердить или просто провести осмотр, поставить первичный диагноз, это еще может быть легкая стадия, это просто повышение температуры, чтобы вот такие мобильные такси-скорая помощь амбулаторная, причем, повторяю, переболевшие водители, привозили пациента вот в такой амбулаторный центр. Чтобы вызвать такое медицинское такси, при наличии симптомов ОРВИ не нужно звонить в диспетчерскую. Достаточно позвонить в колл-центр и вызвать скорую на дом. Медики сами примут решение, к кому отправить водителя и перевести к служителю Гиппократа, а к кому поедет скорая. Человек, который обращается за медицинской помощью в колл-центр, он уже потом не вызывает такси. То есть мы все это передаем уже там сами. И таким образом мы регулируем и потоки пациентов. То есть мы можем в течение дня логистически выстроить количество пациентов, которые нам необходимо в какое время доставить в амбулаторный центр для того, чтобы была равномерная нагрузка в течение дня. Практика уже начинает давать плоды. Благодаря специальному такси нагрузка на врачей серьезно снизилась. А это важно. Например, в Ухте в период пандемии медучреждения остро ощутили нехватку кадров. Только в Ухтинской городской больнице кадровый дефицит составляет 48%. Ощутимую поддержку в этот период оказывает программа «Земский доктор». Ухтинская больница находится в поселке Шудаяк, поэтому соответствует ее условиям. На сегодняшний день в рамках этой программы здесь работает 38 докторов. Вначале получали 500 тысяч рублей, в последующие годы по миллиону. Вот, последние годы, то есть 20-е годы, это 2 миллиона рублей. До получения суммы этой мы, в общем-то, арендуем жилье. Когда они получают сумму, это по колл-договору, когда они получают сумму, за 2 миллиона можно квартиру купить. Выпускник Коми-филиала Кировской медакадемии Денис Горецкий в Ухту приехал из Сыктывкара с женой. Условия программы «Земский доктор» молодую семью полностью устроили. Работа в больнице затянула, а средства помогли встать на ноги. Потратил часть, купили мы машину, была машина, но такая она была уставшая, поэтому решили купить тоже не новую, но такую получше. Вот, и часть на ипотеку. По специализации Денис хирург, но к работе именно с ковидными пациентами подготовили и его, как и всех докторов Ухтинской городской больницы. Все доктора больницы обучены по лечению ковид-больных по 36-часовой программе. Вот, практически все имеют удостоверение и имеют право на оказание помощи и лечению этих больных. И практически весь персонал больницы занимается вплотную. По программе «Земский доктор» в этом году в Ухтинскую больницу поступили еще 5 специалистов. Реаниматолог и 2 рентгенолога уже приступили к своим обязанностям на оформление невролог и кардиолог. Сейчас с больными коронавирусом работают медики всех специализаций, от эпидемиолога до хирурга. В Ухтинской больнице предусмотрено 320 коек для больных коронавирусом. Кроме местных, лечение здесь проходят жители Ижмы, Сосногорска, Вуктыла, Троицко-Печорска, Усть-Цыльмы, Емвы и Удырского района. 70% коечного фонда обеспечено кислородом, аппаратов ИВЛ в больнице 45. За период пандемии силами Минздрава Республики вопрос с кислородным оборудованием был полностью решен, но поставки нового оборудования не ограничиваются ИВЛ.
Мы получили новую рентген-установку стационарную на 3 рабочих места, установили, мы еще не запустили в работу, мы ждем, скажем, заключения Роспотребнадзора. Потом, значит, УЗИ-аппарат премиум-класса. Вот. Потом, значит, 2 стерилизатора стационарных, вот, каждый из которых стоит по 7,5 миллионов. В целом, в коме пандемия не только обнажила шероховатости нашей медицины, но и заставила пересмотреть всю систему оказания медицинских услуг. От первичной помощи до строительства новых объектов здравоохранения. Федеральных средств в отрасль в этом году было привлечено больше 5,5 миллиардов. Из них 3,5 на борьбу с ковидом. Огромные суммы были вложены в модернизацию оборудования. Мы по итогам года, в общем, можем уже говорить о том, что нам удалось избежать больших потерь и провалов в этой работе. И мы избежали дефицита в коечных местах, в реанимационных койках, дефицита с кислородом, с лекарственным обеспечением. Это было обеспечено, в общем, за счет как активной помощи и участия и администрации, и главы республики, и правительства республики, и Госсовета, в том числе выделение дополнительных средств на эту работу. Средств ожидается свыше 125 миллиардов рублей в период до 2023 года. Несмотря на дефицитный бюджет, в этом году удалось завершить строительство радиологического отделения онкологического диспансера в Сыктывкаре и перехода между главным корпусом и консультативной поликлиникой в детской республиканской больнице. Начато строительство инфекционной. Серьезно обновлен автопарк. И экономические трудности, как заверяли депутаты Госсовета на рассмотрение госпрограммы здравоохранения, не помешают развитию отрасли в следующем году. Что касается 2021 года, то здесь тоже будут продолжены, конечно же, строительство объектов учреждений системы здравоохранения, продолжится строительство инфекционной больницы, будет начато строительство приемного покоя в детской республиканской больнице, будет второй этап реконструкции радиологического отделения на Гаражной. И, конечно же, серьезные планы есть и договоренности. Есть согласование с правительством Российской Федерации, как вы знаете, по строительству перинатального центра. Ключевые направления в медицине в республике неизменны. Это борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями и онкологией. Закупка оборудования сейчас идет в рамках нацпроекта здравоохранения в кардиодиспансере, коме республиканской больнице и первичных сосудистых отделениях в Воркуте, Печоре, Усинске и Инте. Оборудование очень значительно поступает в онкологию, причем дорогостоящее оборудование. И три компьютерных томографа вообще поступает на три этих самых. Вот. Поступает линейный ускоритель, будет закуплен. Под него сейчас ремонт идет. С 2021 года массовая модернизация затронет первичное звено, в том числе на селе. На эти цели будет выделено более 6 миллиардов рублей. Будет построено и отремонтировано более 100 объектов здравоохранения. Это ФАПы, врачебные амбулатории и участковые больницы. Остается актуальным и кадровый вопрос. При этом пандемия тоже не отступает. Большие ресурсы будут брошены на вакцинацию населения. Первые партии вакцины «Спутник» уже поступили для врачей, работающих в красной зоне.